сейчас у нас девочки занимаются на курсе по тейпированию, и я вам хочу приоткрыть завесу, покажу некоторые мои самые секретные схемы. Например, если ваш муж храпит, вам нужно отрезать вот такой вот кусочек вот от уголка рта одного и другого, и еще маленький кусочек, приблизительно вот так 2 сантиметра тейпа. И смотрите, что мы делаем. Мы вот так вот надрываем один кусочек, отрываем. Когда уже муж уснул, так вот делаем. Мы подходим к нему и вот так вот раз и раз. Если он продолжает храпеть, то мы еще берем вот такой кусочек и делаем ему вот так. Конечно, некоторые мужчины, они же такие хитрые, они начинают дышать попой. Это еще хуже. Тогда уже, девчонки, я не знаю, выбирайте либо храп, либо чистый воздух.